Қайырлы күн, исәмсіз, құрметті коллегалар. Біз Қора Урман анимацион музыкаль проектына бағышлаған матбуғат конференциясын баштап жіберебіз һәм біздің бүгінгі спикерлер. Марсель Дәулетшин, продюсер, идея авторы, музыка авторы Мәскәү шәһәре һәм Стив Картон, художник-визуализатор. Деп отыра кушты ул үзен Казаннан. Спикерларга сүз бергәнче башта роликны карап узыйк. Можно ролик, пожалуйста, запустить?
Марсель, ең бірінші болып сөз сізге. Ғұмумен әлігі проектны эшләүдә кемнәр катнашты? Нинди команда белән эшләдегез? Нинди принцип буенча ул тупланды? Һәм менә әлеге проект бу бердәнбер проект я булмаса аның нинди булса дәвамы булачакмы? Микрофонны кабызагыз. Да, это первый у нас проект, уникальный в своем роде, потому что он у нас в международном формате сделан. У нас ребята участвовали, принимали в разных сторонах света. Вот в Америке у нас есть руководитель художественной, в Индонезии ребята, кто занимались музыкой, музыкальный редактор наш находится. Но ребята здесь, в Казани у нас, а я сам находился в Москве. Мы работали в таком формате целый год, то есть с разных частей мира. Я не знал, насколько это будет все тяжело или легко, но тем не менее все достаточно удачно сложилось, и это был первый для нас опыт. Это уже само по себе для нас чудо, то, что мы смогли сделать на таком удаленном режиме данный проект. Надеюсь, что он понравится, и мы сделаем еще что-нибудь интересное. Как появилась вообще сама идея? То есть вот что стало толчком для вас для того, чтобы собрать, ну и как я понимаю, это все выходцы из Татарстана, ребята, которые проживают в Индонезии, в США, ну то есть... Ну да, был, так скажем, начальный генетический код, то, что мы все, ну как бы из татарской нации, татарский народ, независимо от того, каким образом, когда мы, так скажем, разъехались по всему миру, тем не менее в нас вот это вот единое общее нас соединило, мы смогли друг друга понять. Конечно, каждый из нас по-разному немножко представлял все нюансы этого проекта, но тем не менее каждый из нас смог дополнить нечто свое, поэтому он появился на свет такой вначале один, а в самом конце я даже не мог представить, насколько он будет таким неординарным, уникальным и как ребенок проект, красиво. А почему вы выбрали именно эту музыкальную композицию Ильхама Шакирова? Но здесь была причина в том, что я изначально с мыслями о своем прадедушке, который изначально, вот, ну, по истории от моей мамы, всегда любил петь песню «Кара Орман». И еще у меня есть примеры друзей, у которых тоже прадедушки любили петь эту песню. Почему именно «Кара Орман» непонятно. То есть это был самый первый вопрос, о чем эта песня, как она появилась на свет и когда она вообще возникла. Мы мало информации владели об этом. И поэтому начали немножко домысливать, и у нас появилась вот эта история, чтобы связать, так скажем, настоящий мир, где живут наши, так скажем, сверстники, будущие наши дети, современники. Вот, каким образом сделать так, чтобы этот продукт они смогли воспринимать. Мы смогли сделать некий такой симбиоз старой вот этой истории «Кара Орман» и современной истории, сделать это некое такое, ну, немножко даже сюрреалистичном формате, чтобы было даже интересней представить, что это не реалистичная какая-то история, это может быть какое-то воображение и так далее у этой девочки. Вот. Ну вот самой главной причиной является именно эта история от моей мамы. То есть это про моего прадедушку. Самая первая причина, так скажем, появления «Кара Орман». И есть ли какой-то, ну, я не знаю, возможно, планы на будущее в этом же составе продолжить? Ну, у нас вот этот проект занял года, даже больше, ну, с учетом того, что мы музыкальный трек еще делали, несколько месяцев, то есть, получается, где-то 1,5 года мы потратили. Вот. Сейчас сложно сказать, какие еще треки мы будем делать, потому что достаточно долгий период этого, это, получается, даже часть жизни уходит на это. Но я не жалею то, что отдал 1,5 года этой жизни для того, чтобы этот трек появился, поэтому я думаю, что нужно понимать цену времени и ценность этого проекта, поэтому я думаю, мы найдем какую-то идею и сделаем еще один новый проект, потратим на это нашу жизнь. То есть продолжению быть. Да. И последний вопрос, где, на какой площадке, то есть наши зрители уже могут, современники, так скажем, посмотреть?
Но продукт? на сегодняшний момент мы только пока выставили в YouTube, потому что мы недавно только его завершили. Вот, поэтому планируем в дальнейшем его подавать на различные конкурсы. И я думаю, что мы сможем заинтересовать другие как бы, средства массовой информации. Просмотров много? Ну, мы буквально вчера его загрузили. Только еще. Да, Понятно. еще даже не можем То сказать. есть это еще только старт, что называется. Вот мы сегодня уже информационно даем. Спасибо большое, Марсель. Стив, давайте перейдем уже к вам. Основное наполнение это все-таки вот визуал в данном случае, да, потому что, ну, Кора Урман именно в формате вот такого клипа, что действительно, скорее всего, заходит на современную аудиторию. Как, откуда, вот почему именно девочка, почему вот только 3 цвета использованы вообще в клипе, вот об особенностях, нюансах расскажите, пожалуйста, подробнее. Микрофон. Не, идея это была в Марселе в основном. То есть моя задача это упаковать визуально, где-то прочесать, где-то что-то убрать лишнее и привести это в какую-то такую смотрибельную историю, которую можно смотреть. И поэтому оно в процессе пришло к тому, что оно такое полуабстрактное. Не хотел сделать такое, чтобы очень читаемо, типа девочка пошла, и вот она что-то получила, а хотелось какой-то абстракции, которую можно еще дополнительно интерпретировать зрителю. Вот, то есть клип там разделен на 2 части, и основной момент, что мы отталкивались, то есть я отталкивался от музыки все равно, то есть она задавала общий тон, и все-таки, ну, плясали от нее. То есть как бы мы ни хотели, все равно визуал подстраивается. И поэтому там есть 2 момента в музыке. Первый — это такой плавный, он немножко такой раскачивающийся. Второй — это более динамичный. Поэтому там мы видим, что в первой половине это где у девочки паническая атака, что-то такое. Она сама себя пугает. А во второй половине уже она бежит от себя. И финал. То есть это все и музыка задает, на самом деле. А что в качестве визуала, это... Ну, мы так сделали. Как еще сказать? То есть наиболее подходящий. То есть красный и черный, оно добавляет драматичности, если говорить про цвета. Сама минималистичность, то, что это тоже легко считать. То есть на уровне пятен это все смотреть можно и как на телефоне. И так это еще и про скорость анимации, на самом деле. То есть то, что у нас ушло 1,5 года, мне кажется, можно сделать быстрее. Просто у нас были некоторые особенности, не знаю, можно это озвучивать или нет, но поэтому это растянулось. Ну, то, что мы не могли работать, например, full-time, некоторые из ребят в команде. Поэтому некоторые ребята работали там 1 день в неделю, грубо говоря. То есть у них был основной проект, как я понимаю. Поэтому наш аниматор работал, то есть как бы так, вне основного своего времени. Поэтому получалось все по чуть-чуть мы как-то вот... И все растянулось. Да, то есть даже летом я уехал на другие проекты, и получалось, что я курировал дистанционно, я там смотрел, вносил какие-то правки, а аниматор уже там потихоньку что-то добавлял, мы корректировали. То есть поэтому можно, наверное, если будущие проекты говорить, можно прям собраться и за месяц спокойно сделать. Особенно в такой анимации. Еще такой вопрос. У вас, насколько мне известно, есть еще предыдущий проект, который был до этого, это Cartoon Malay. Да, есть такой проект. В чем его суть, ну, фишка, что называется? Его суть в том, что мои персонажи, которые я придумал однажды, они похожи на узор, который есть в татарском узоре. Орнаменте. Да, и я решил это все объединить, и при первом впечатлении кажется, что татарский узор сильно-то не изменен, он татарский. А на самом деле там встроен уже мой персонаж. То есть обыгрываются татарские узоры, и в нем мой персонаж. И потом уже после этого проекта, если посмотреть на обычный татарский узор, можно заметить, что там уже есть мой персонаж. То есть это такая интеграция уже в существующий татарский узор. То есть люди пока не видят в этом существующем татарском узоре моего персонажа, потом могут начать видеть. В этом клипе что-нибудь оттуда есть? Или... Да, мы вставили узоры. Ну, там есть, точечно, там они появляются, то есть, мельком. То есть это все интегрировано все-таки? Ну, не все, но частично. Часть, да. Угу. Поэтому там татарские узоры с изюминкой. И еще такой вопрос. Вы вообще, вот, ну, раз уж про орнамент, про узор заговорили, возможно, какие-то у вас есть
ну, свое видение вообще в форме, в подаче вот этого всего. В дальнейшем вы собираетесь работать в этом направлении? В каком направлении? Ну, вот именно с татарской тематикой. Ну, Или не был, привязывайтесь, в принципе, ну так. но пока у меня тот «Катон Малай» был сделан как дань некому прошлому, потому что это какие-то мои детские воспоминания, это связано с отцом там воспоминания, поэтому я хотел это все как-то запаковать и хотя бы сделать, что у меня есть татарские корни, когда я слушаю татарскую музыку, у меня внутри что-то вот просыпается. И я такой, как это классно. И хотел вот, ну, посвятил проект этому. Но проекты, задачи разные, поэтому, наверное, я не буду только на этом и зацикливаться. Ну, пока так кажется. Спасибо. Уважаемые коллеги, давайте перейдем к вашим вопросам. Да, пожалуйста. Лина Саримова, Миллиард Татар, здравствуйте. Марсель, я ведь правильно поняла, что идея сценария ролика принадлежит вам? Ну, я бы так не сказал. Мы этот сценарий, так скажем, постоянно модернизировали. После того, как мы начали работать именно в такой полной команде. То есть сначала я работал с Аишей, который у нас находится в Штатах. Мы сделали общий такой, ну, как бы набросок, с чего начать, чем закончить. Но в дальнейшем вот эта сюжетная линия, которая развивалась, вот как Стив рассказывал, то есть вначале там одна стадия идет, потом следующая стадия, она у нас дополнялась и постоянно, ну, так скажем, оживала по ходу нашей работы совместной. Я по поводу сроков, с одной стороны, да, вроде кажется, там 1,5 года это много, с другой стороны, когда понимаешь, что 1,5 года полетели вжух, но за эти 1,5 года мы смогли вот тщательно, достаточно хорошенько все это продумать, посмотреть, это все, ну, как осадок садилось и еще раз вновь пересматривалось. Поэтому я говорю о том, что 1,5 года это достаточно хороший продукт, качественный. Можно, конечно, и быстро его было сделать, но какие-то моменты, и вот, которые Стив тоже вот упомянул про татарский орнамент и так далее, мы там еще, может быть, вы заметили, там есть еще татарские герои, это Шурале, там есть Дию Пире, вот, поэтому сам Бабай, который там тоже есть, как образ, прообраз моего прадедушки. Вот. Все эти вещи мы тоже их дополняли постоянно, старались как можно больше сделать разнообразных вот этих вот элементов, этнических элементов. Вот. И мне кажется, мы ничто не забыли. Но самые основные вещи мы там отобразили. Там еще есть очень много разных мелких таких вот фишечек. Это вот там треугольники и так далее, какие-то такие фигурки, которые там падаются, образы такие. Это все, ну, такой некий дизайн-код во всем этом сюжете растянут. Татарская идентика, да, читается. Но я больше про содержание, наверное, хотела спросить. Просто с вашего позволения, вот через мою призму восприятия, да, это такая типичная, ну, архетипическая история, то есть ну, вообще все по Юнгу, начиная там с палитры красное, черное, белое, да, заканчивая историей там не то чтобы борьбы, а неприятия своей теневой стороны и в конце интеграции этой тени. Но это как бы моя призма восприятия. А что вот ваш коллективный разум хотел сказать? О чем эта история? Здесь несколько, может быть, несколько уровней можно разложить. Действительно, каждый видит немножко в этой истории по-своему. Да, есть внутренний конфликт, борьба со своими внутренними там, страхами, переживаниями. Есть вообще в целом, ну, как бы, если брать контекст, так скажем, да, в самой создании этой песни «Кара Арман», я так понимаю, что эта песня родилась не в самые лучшие времена татарской истории, вот, когда, ну, действительно было, ну, «Кара Арман», «Кара Туман», достаточно сложные, тяжелые времена, и человеку необходима была внутренняя какая-то сила, поддержка, которую он находил либо в людях, либо в других каких-то ценностях, которые, ну, он мог сохранить в течение этого всего времени. Поэтому, если брать и анализировать вот в такой немножко вечном формате, то здесь тоже эта песня имеет место быть. Тема «Кара Арман», которая переносится в современность. Вот. Ну и третье, то, что вот сама история, опять-таки вот там образ моего прадедушки, который я его хотел тоже на самом деле ассоциировать с этой песней, и оно тоже в этом плане сохранилось. Можно было, конечно, его и не показывать, но с другой стороны, ну вот очень хотелось его показать, и это тоже был третий некий такой мой личный уже, так скажем, мотив в этой композиции. Может быть, еще какие-то были у каждого свои. Мы как бы много что можем сейчас не рассказать, но каждый увидит, наверное, свои какие-то вещи в этом клипе. Кто-то, может быть, обратит внимание на какие-то современные там штрихи, да, вот в самом начале. То есть как там, ну,
проблемы, соцсеть, там еще какие-то зависимости или какие-то связи, которые мы сейчас, ну, как бы в которых постоянно работаем. Девочка обрывает все эти связи и уходит, так сказать, в естество, из искусственного мира в естественный мир. Это тоже есть некий такой вот, ну, так скажем, слой интересных проблем. Поэтому здесь много каких-то нюансов можно найти. Нет, там нюанс формата еще в том, что за это короткое время сложно раскрыть вообще в целом историю. Поэтому я придерживался того, что оставить какую-то одну линию и попытаться ее раскрыть. Вот, потому что много всего, там и так уже много всего мы зашили и про борьбу, и про принятие, и про то, что на зов к дедушке, прошлое, будущее. Ну, то есть там много всего. И хотя бы вот если это считается, это уже хорошо. Потому что мы могли еще накидать, но, например, даже борьба с соцсетью, там было то, что как влияние соцсетей, но это, чтобы раскрыть, нужно было чуть-чуть перестраивать, и, в общем, отказались. Ну да, тут здесь нет какой-то одной main линии, так скажем, главной линии в этом сюжете. Здесь как бы наслоений очень много, поэтому, несмотря на то, что 3 цвета использовали, но по смыслу здесь гораздо больше, чем 3. Еще вопросы? Да, конечно. Добрый день, Регина Ферова, «Миллиард татар». Я вас уже снимала год назад, вы приезжали, как раз-таки рассказывали об этом. Но у меня вот вопрос, то есть первый раз, когда я вчера посмотрела, я, значит, смотрела с картинками и не послушала музыку. Но у меня, кстати, возник вот вопрос относительно того, что стиль, на мой взгляд, не совпадает с музыкой. Вот как раз-таки, Алмаз, вы говорили об этом, что вы отталкивались от музыки там и вот создали картинки. Мне кажется, это такой авангард, а у вас написано, что это жанр там фолк, инди, и в конце такая электроника. Типа, почему? Мне кажется, что, глядя на вот эту стилистику, я бы там в голове у меня бы, наверное, звучало что-то наподобие Линкин Парк. Я же извиняюсь, но у меня про такие ассоциации. Почему вот такое расхождение? Мне кажется, не Ну, совсем сочетается я бы картинки ответил, и конечно. музыка. Давай, Стив. Да, Не, ну у Линкин Парк тоже нет стиля. То есть Линкин Парк это не равняется авангард. То есть Линкин Парк это там рок. Не, вообще у музыки как будто бы нет прям музыкальной привязки. И чем разные стили мы берем, тем интереснее впечатление можем получить. То есть стиль у картинки, звучание может быть отдельный, но он не привязывается к жанру музыки. То есть он привязан не, как скажем, не звучанием, а то есть звучанием в плане композиции, построение. некой, так скажем, вот этого, сейчас как это слово назвать-то? То есть музыка же не веселая, она немножко такая давит и немножко, то есть вот этот первый момент, а второй момент то, что сама музыка, то есть первая плавная, вторая динамичная, грубо говоря. То есть невозможно сделать под нее что-то, такую веселую историю, она будет смотреться, ну, нелепо. То есть если мы возьмем даже другие цвета, или возьмем... Ну ладно, основной момент был в том, что динамичную сцену не сделать под медленную песню. Вот такой момент. То есть если вы обратите внимание, то кадры от определенной длины, и они не быстрые, не динамичные, динамик появляется только где-то во второй половине. Поэтому я вот больше про вот это говорил. Потому что я пробовал сделать иначе, но под музыку не совпадает. Музыка задает вот такой ритм. Значит, Нет, стилистика не сильно влияет. Стилистику можно подобрать, ну то есть не подобрать сильно веселую картинку, так скажем, сильно разукрашенную, какую-то веселую, какую-то цветастую, она не будет это отражать. Но это не главное. Больше влияет длина кадра, например, в монтаже. То есть если делать какую-то динамичную сцену, а музыка у нас там такая, ну, можно тоже попробовать отталкиваться от этого, но такой вариант не подходил. То есть, надеюсь, понимаете, о чем говорю. Я бы хотел тоже добавить, я вот услышав по поводу Linkin Park, я тоже друзьям и своим близким показывал эту композицию, ну, уже клип, один из них тоже сказал, это вот татарский моби. Кто-то сказал, вот надо было там побольше пианино добавить.
а третий сказал, там, вот надо там, ну, у меня тетя, допустим, она музыкант, она говорит, ну, там гармошки не хватает. Что-то не хватает гармонии. Вот. В общем, каждый из них по-своему это все видит и добавляет. С одной стороны, хорошо, что не то, что там 2 2 4, а более сложная какая-то получилась картинка и музыка, поэтому к какому-то стилю действительно сложно привязать. Ну, здесь основа, конечно же, это вокал Ильхама Шакирова. Нельзя его перебить и сделать, ну, из него какую-то рэп-композицию или какую-то просто, ну, ну, перевести его в стилистику, это каким образом отождествить, что вот то, что раньше было с такой душой, и оно раз встало в каком-то стиле, там, рок или какого-то этого, это было бы немножко примитивно, мне кажется. Поэтому мы подбирались очень плавно, то есть здесь есть курай, здесь есть, ну, достаточно там какие-то моменты очень красивые, пианино включается, да, и есть некая все равно основа, это, ну, бас, потому что сейчас вся музыка, она, в принципе, достаточно такая, достаточно структурная, и очень много баса, там, ударных и так далее. Ну, все привыкли в таком ритмичном ключе воспринимать музыку. Вот и классическая музыка, татарская музыка, когда вот идет гармонь или поют без ударных, конечно, скучно сразу молодежи становится, потому что они начинают говорить, ой, слишком много моно. Какое-то такое у них современное восприятие, поэтому я понимаю, что сложно, так скажем, угодить какой-то определенной категории. Мы сделали такой универсальный, альтернативный такой универсальный какой-то продукт и посмотрели, как это все получилось. Для нас это тоже некое открытие, поэтому... Еще вопрос, а планируется ли, что вы, ну, какую-то свою музыку напишите, не переделать будете чью-то, да, и что-то тут новое создадите? Ну, на самом деле я музыкой занимаюсь уже 2-й год, ну, факультативно я пишу другие, но это уже в современном стиле, разнообразные композиции, я штук 5 уже синглов выпустил, но они, ну, как сказать, чисто для потребителя под настроение определенное. То есть мы сейчас... Нет, смысла нет. Вот такого смысла нет. Здесь как раз-таки вот а-ля там Линкин Парк или а-ля Моби, это чисто музыка под настроение. Здесь очень сложно понять настроение, потому что, ну вот Стив тоже говорит, да, там здесь такая драматичность присутствует. Действительно, здесь все-таки все идет от вокала Ильхама Шакирова, его настроение. Но мы пытались и визуальным клипом это настроение немножко усилить, и местами, ну, многие люди говорят, что там плакать хочется в каких-то местах, вот, ну, что тут что-то какой-то трепет есть драматичный, но он к светлому идет, то есть это не то, что от безнадежности, это все-таки от такой надежды, что все будет хорошо. И я думаю, что это может быть даже вот эти эмоции, эти чувства, это самый хороший, так скажем, результат, который мы, ну, в этом плане смогли получить, когда люди смотрят и какие-то эмоции испытывают хорошие. Еще по поводу площадок еще хотела спросить, куда это вы собираетесь размещать? Или учитывая, что это как бы для все-таки многотарского, наверное, слушателя рассчитано, наверное, ну, типа на ТНВ, это, наверное, похоронить это, как бы, этот Вот процесс. я показывал не только... Да, я показывал эту песню не только, ну, татароязычным слушателям, но и русскоязычным слушателям, и иностранцам. Поверьте, сейчас, ну, сложно, допустим, слушая композицию, быстро понять смысл, потому что, ну, вокал Ильхама Шакирова и слова, которые он поет, их очень сложно, тяжело, быстро, ну, как переводить и понимать смысл этой песни. Ее нужно несколько раз послушать, понять смысл. Поэтому многие люди не понимают, они несколько слов слышат и говорят, а что за песня, о чем, там, Кора Урман и так далее. Ну, пару-тройку слов ты объяснил, и все понятно. То есть люди ловят некое настроение, и вот только потом уже пытаются понять, о чем это конкретно песня. Это вот большинство людей, которые вот в первый раз включают, слушают, они вот улавливают настроение, а потом, если им это интересно, они начинают спрашивать, о чем эта песня. Мы же тоже, большинство там Линкин Парк или Моби композиции слушаем, даже не вслушиваемся в текст, что там конкретно, о чем в этом тексте говорится, о чем поется, поэтому, как правило, люди просто, ну, ловят настроение. Я думаю, что здесь похожая тематика, поэтому не надо только конкретно заостряться на татарскую аудиторию. Мне кажется, для всего мира пойдет. Здесь большими, так скажем, триггерами, что ли, будет являться именно хорошая художественная графика, анимация, хорошая музыка. И в дальнейшем за ним уже идет вот этот контекст, это смысл. Кто сможет, кто, ну, захочет, тот начнет копать и там, узнает об этой песне больше. Ну, так, внешне она должна быть достаточно хорошей, качественной. Ну, я пока не могу ничего сказать про площадки, поэтому не буду говорить. Еще есть вопрос, Рамиль?
Рамиль Гали, фотокорреспондент Татаринформ, председатель Союза фотографов Республики Татарстан. Я посмотрел, вот, к сожалению, весь не успел, и то, что я увидел, это очень близко к гениальности, да, потому что там перетекает изображение настолько комфортно, качественно и грамотно, да, что я прям засмотрелся, так как, ну, человек, который я понимаю в иллюстрациях, то это очень сильные иллюстрации, да, это очень мощный видеоряд. То, что вот вы говорите, что он будет как бы кодом татарской нации, да, молодым таким настроением, это вообще тоже очень, очень восхитило, да, меня, потому что у нас, да, есть некие анимации, я их видел, много, я просто не хочу про них говорить сейчас, они интересны, но они не настолько высокого полета, да, не настолько высокие, да. Мой вопрос, смотрите, какой еще. Да. Я просто в продолжении вот того, что вы уже создали, да, вот хотелось бы увидеть еще, ну, не девушку и не девочку, а мужчину, да. Вот у нас есть в мифологии Камыр-Батыр, да, вот у меня внучка и там и дети, я смотрю, там очень много всяких иностранных героев, да. И вот создавая такого татарского батыра, который вот, ну, из теста, и он национальный герой, да, возможно, тоже было бы интересно, может быть, проект, но если он такой длительный, конечно, я не знаю, по 1,5 года, ну, может быть, какой-то короткий проект на будущее, вот, ну, если вам интересно, такое мое предложение. Спасибо большое. Да, это очень заманчивое предложение. Вот, на самом деле, мы когда выбирали в самом начале пути с Аишей, мы были как раз тогда еще в Америке, это было там 2 года назад, вот, рассуждали о главном герое, вот, и у нас выбор пал на девочку. Почему? Потому что, ну, вот последний, ну, не этот год, может быть, до этого, это был, ну, действительно время для такой женской роды, так скажем, да, женского пола. Почему? Потому что все-таки это ассоциация с миром, с комфортом, гармонией, согласием. Вот. Герои, мужчины рождаются в каких-то уже конкретных тяжелых временах. Это бывают войны, это какие-то проблемы и так далее. Где нужна мужская сила, где нужен героизм. Поэтому вот это вот герой, так скажем, мужчина и герой женщина, мы в тот момент, это было 1,5-2 года назад, естественно, выбор сделали в пользу девочки. Почему? Потому что, ну, в тот момент это была вот эпоха девушек-женщин, да. Сейчас такое время, действительно, Кара-Орман, что придется, наверное, такого героя сейчас создавать, потому что он должен быть именно героем. Вот. Не просто герой сказки, а именно герой-герой. Вот. Такого человека придется создавать, и который действительно будет продолжением, и он будет дополнять вот этот культурный наш исторический код татарского народа, потому что здесь все-таки герой песни Кара Орман, это, который поет, который вот в этой ситуации оказался, это мужчина. Мы не знаем, по какой причине он там. То ли он просто работал там дровосек заблудился, либо он шел как путник, либо он действительно там на войне что-то случилось. То есть тут контекстов множество, поэтому сложно сказать, но это действительно какой-то некий персонаж, герой, который оказался в такой ситуации, и он действительно уже, ну, как бы сказать, созревает, чтобы его можно было визуализировать, и его можно было показывать. Вот. Ну вот, хорошее предложение, спасибо. Примем во внимание. Уважаемые коллеги, есть еще вопросы? Давайте. Опять же, с вашего позволения, вы сказали про использование образа маленькой девочки, которую выбрали тогда. Но мне кажется, вы все-таки, не подозревая и не ожидая сами того, угадали с образом центральным, потому что, я думаю, в нынешнее время Кара-Урмана многие себя ощутили очень уязвимыми и почувствовали себя маленькими девочками, вне зависимости от пола. Все, ну, вопросов, я думаю, Спасибо нет. большое. Мы тогда желаем вашему коллективу успехов. Возможно, не через 1,5 года, а намного более короткие, сжатые сроки. Мы увидим от вас еще новые какие-то продукты. Поэтому вам успехов, а вам, уважаемые коллеги, хорошего и успешного дня. Спасибо вам огромное за вопросы, за мнение. Спасибо большое.